Как мы сделали радиусную стену в самой красивой клинике косметологии? Сначала мы распечатали лекало в масштабе 1 к 1 и перенесли его на пол. Сделали в направляющем профиле надсечки, чтобы по контуру радиуса закрепить его к полу и потолку. Все вертикальные стойки установили перпендикулярно направляющей. Примерно через каждые 3 см надрезали гипсокартон и повторили форму линии на полу. Таким образом получилась волнообразная стена. Немалого труда стоило ее оштукатурить, чтобы плоскость была гладкая. Важно было устранить любую бугристость. Далее вырезали на фанере контур и полученным лекало формировали финишную плоскость. И уже после этого покрыли тонкой декоративной штукатуркой с эффектом шелка. Как вам такое решение? Если понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Мы делимся интерьерными фишками и показываем наши стильные проекты.